Клуб Сегодня мы с вами вместе окунемся в мир социальных танцев. Социальные танцы это категория разных стилей, разных народов мира, которыми занимаются преимущественно не для соревнований, а в качестве досуга и обмена положительными эмоциями между партнерами. Как сообщил организатор Сальса Open Air Parties, тренер Сальса Клуба Каразон Евгений Павленко, в воскресный вечер танцоры Сальса Клуба хотели продемонстрировать свое мастерство в латиноамериканских танцах и подарить гостям и жителям Бердянска праздник мы открываем сегодня сезон. Сегодня первый так называемый Open Air. Каждое воскресенье в парке Шмидт в теплый летний период мы проводим открытые вечеринки, на которых представляем свое мастерство, получаем удовольствие и помогаем получить удовольствие всем окружающим нас людям. Удивили танцоры и импровизации. Они исполнили руэду. Руэда – это разновидность сальсы, которую исполняют одновременно несколько пар. Сложность состоит в том, что танцующие пары по команде одного из участников слаженно выполняют танцевальные фигуры, сменяя партнеров по кругу. Каким будет следующее движение, не знает ни один из танцующих. Каждое воскресенье здесь возле памятника Шмидту, ориентировочно 19:00 будут начинаться наши вечеринки. Евгений пригласил гостей и жителей Бердянска быть не только зрителями, но и участниками праздников. Приходите к нам, занимайтесь, танцуйте, и все у вас будет замечательно.